так вот, у меня тут есть 4, кто не знает, я заснял еще одно такое видео прикольное. Я зараз вам покажу э, фразу, яку вы точно не слухали. Так вот, для цього, для этого нам треба ключи от машины. Нам. И потом нам треба дочекаться, когда мама пойдет поливать квитер. Да, і мене піде поливати квіт. Ну, якщо я з читами, то дивіться. Я нічого не буду робити. Ось. Слухайте. Послухайте. Ось. Зараз вийдемо. О, уже виходить. Блін, а я забув. Блін. Я забув. Вона збросить. І тепер нам треба відкрити ось це. Тепер треба погукати. Тепер нам треба маму заставити полити квіти. Потім вона побачить це і буде нова фраза, яку ви точно не слухали. Дивіться, просто дивіться. Ось. Все, все вже. І дивіться. То есть, слух это. Ось, в говорит. Здесь кто-то был. Это. Багажник машины не мог открыться сам. Ось, новая фраза. Я, короче, выключу музыку. Ось, новая фраза была. Зараз закрою багажник. ось. Нужно срочно вернуться в комнату. Да на паникуй. Ось. Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться. Так, в смысле, постой. Все так нормально. Хорошо, все в порядке. Я уж думал, мне крышка. Ось. <кх> Тут есть еще дуже багато багів. Можно поставить игрок. То есть игрок. Размер игрока. Э, конечно, ноль. Ну, ось ца, да, я не могу так поставить. То есть я точку не могу поставить. Ось так вот. Ну, да, то есть... То есть нам треба ось так вот. И... И преследовать игрока. NPC. Мама. Проверить игрока. Конечно, преследовать игрока. О, все, наблюдает. И есть Челденбак. Душ прикольный. Так вот, если уменьшить саму маму, если уменьшить маму, если тата уменьшить, І коли вони підуть ось сюди, тобто коли буде відкрите окно, то буде такий бак, що вони просто безконечно будуть ось тут ось так от перелізати. Пряче, пряче. Тато може, або мама може теж вийти, теж зайти. Вось <гану> ось, ту, ось, ось туди в окно. Просто зайти в окно і може таке призійти, що вони будуть просто перелізати, так. Да. Я не знаю, чи це вийде у нас зараз. Ось ходить лілі Так. <гану> да. Зараз. Ну вони реально можуть вийти. выйти, выйти из окна. Ось тут. А вот еще один бак. Теж, теж свяжен, связанный с батьками. Ну, только с мамой. Это интересный бак. Слишком интересный. І ось це імена зараз покажу. зараз покажу. Но. Нам треба тільки перезагрузити ігру просто перезагрузити ігру, перезагрузити ігру. До речі, я граю без етернету, без мобільного етернету. Ось так. ось. Ось. Блін, реклама. Ну, ничего. Вернусь. так вот надо проходить. Хорошо. Беллин. Твой. О! Хорошо. <клес> Окей. Все. И сейчас сделаю еще один бак. Интересный, очень интересный. Но ну, для этого нам треба лестница. Вот. Ось... И предметы, которые нам треба для побега. Ось. Нам треба взять все эти предметы. Ось так вот. Потом. Кто, кто не взял лом, у кого ты, то мог взять лом. Мы, конечно, должны сесть. Мы. И мы должны использовать все. Кто без читов играет? Конечно. Ну, нам ступеньки, конечно, нужны. Нужны, конечно, ступеньки. Нам требуется э, гвозди и молоток. Або если хотите, можно просто напрягнуться, тоже может этот бак произойти. Сейчас покажу. И нам еще уйти предметы. Нам, конечно, гвозди усти. Нужно срочно вернуться в комнату. Все. Все готово. Все у нас готово. Хорошо. Уйси уже йде. Не, я не думаю, що вона е, побачить ось це, тобто відкриту двері, ось цю. Ну, зараз подивимось. Да. Ось. И теперь нам надо Это ось собрание! так вот пробиться. Нужно скорее бежать. Она залазит, потом ось сюда бежит. Она потом бежит, бежит. Потом бежит. Потом бежит, потом бежит Тут спрятался и она Алло. должна побежать назад обратно да, вот так вот <свеч> она должна побежать э, спуститься на лестницу да, ось, конечно и почему она за... должна зайти в дом ось сюда в дом потом она конечно она идет <свеч> не сюда она должна пойти ось сюда и стать вот сюда в угол. Да. Конечно, стать в, в угол, это слишком странно. Прям слишком, прям дуже слишком странно. Ну, я сейчас вам покажу. Треба снова про игру, если бак не получился. Ось. Снова, вот эта сама реклама. Ось. Не, ну я не хочу все проходить, до чего? Ось это все. Ось. Так, нам треба еще вот так вот. <coughs> ну, то есть нам треба вести предметы. А если, а если хочет, то может даже без ось этих палочек. Да, конечно, нам треба ось предметы, которые я сейчас спавню. Вот такие предметы, которые нам надо. Я не знаю, куда молоток пропал. Ну. Но... Ступенька, еще одна ступенька, гвозди. Так в Теперь нам треба реально вот эта ступенька. Не не теперь, теперь нам треба вот так вот делать. Ну и, в принципе, все. Нам треба тільки цики... нам осталось тільки ось це зробити. Нам треба ось так от, хто не взяв лом. Так. Теперь нам треба ось так вот сделать. И надо, чтобы нас мама заметила. То есть, чтобы она нас не заподозрила. То есть, есть чтобы она пришла в, в дом. Просто пришла в дом. Пришла в дом, конечно. Ну, может, и ось такая произойдет. Ось. Ну да, именно что такая может, что она просто выпрыгнет. Що... Да, чтобы она нас не побачила. Это самое главное. Ну, это слишком странно. В принципе, можно сказать. О, и Да. Ось. А, нет, не ось. Не так. Да, может. Да, она должна реально вот сюда стать и просто начать на работу. Да. И правда. давай, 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 давай. Ой. Ну, да. Видишь, я заснял видео, да, ну, то есть, там я заспавнив просто тысячу шлангов, аж, вот этот шланг, я вот сюда притащил, а вот тут я заспавнил тысячу шлангов, сейчас покажу. Вот так вот надо спавнить, если слишком много, предметов спавнить надо. Ось вот так вот я вот так вот робив дуже багато разів. Ось я потім рестартую. І ось така кучка. І ось тут я ще дов. І я должен еще шланг взяти. І ось сюда перетащить. І знову я должен маму Полыла так Если у вас не получилось, просто нажмите спросить. Да, может и такая происходит, но ну, шланг. Тысячу шлангов. Ось. <сос хухи> Ось. И все, можно ставить маму поливать пить. И, наверное, что с что она сказала именно у ну, фразу. Зараз покажу. Зараз послухай, да? Ось. Для чего ты так долго Ой. Са, и дальше? Ось. Все, иди. Ось. Стоп. Стоп. Слух. О, слухай, да? Что Здесь кто-то был. А кто это перетащил шланг из полисадника в бочку? Ну тут же ж багато, Ну тут же ж є шланги. Чого ти из ось цього не можеш і Іш... ж якісь ось ці шланги не можеш взяти? ну чого открыл дверь? К... У ремня. А, ось сто, ось все може бути. А ты куда делся? Ага. <coughs> ну если нашу маму сбросить Да И шланг сбросится Траектория мамы <coughs> Если ее поставить на 12 Да На 12 Минус 12 а вот тут вообще ноль. Ну, Я покажу. Ось. Жижа. Мама расплывлась. Ось. Мама реально просто расплывлась. Ну, а если ось тут? если зарубиться так, сто. Ой. Сто. Тут это настоящая жижа просто. Просто жижа. Это просто жижа. О боже. Это реально жижа просто. Просто... Просто жижа. А если вы хотите больше, э, набирайте один и ноль, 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 ноль. Получается, раз, два, три, четыре, пять, шесть нулив, Шесть нулев. О, боже. Ось, шесть нулев. Да просто реально настоящая жизнь. Да просто реально просто абсолютная настоящая жизнь. Просто жизнь. Ну, с таким просто невозможно играть даже. Бо пол, это мама. Боже. Это даже пылесос. Боже. Мама так а, глючит. Что ей краще в нормальное положение вернуть типа. бы. Ой, Просто жижа. Ну, да, ось. А если ее, если ее сделать вот так, то она будет слишком плоская. Ну, а если сделать вот так, 12, то она будет слишком широка. Можно еще сделать вот таким если за бажанью. Ну, да, надо сделать трошечки глубинно. Лубна. Ось. Можно снимать вот такие видео. То есть... Сзади выглядит как будто обычно. Но если поверну то камеру, будет ось так вот. Ну, або если просто то это 10. Будет слишком огромное. И можно даже вот такие снимать видео. Ой. Ось, в принципе, Ой, мама ничего не режет. Конечно. Конечно, один. Ой. Ну, бороды я не знаю, кто их, но, наверное, не так. Я еще у себя, я еще там сделал фотки. Ну, ну да. Ладно, зараз я сделаю что-то интересное. Хопа! А тату сидит на крыше. Интересно? Не правда? Интересно? Ось, тату сидит на крыше. Еще так странно выглядит. Ну ладно, зараз верну его в исходное положение. Все, я вернул его в исходное положение. Вот. Теперь летим до мамы. Сейчас посмотрим на мамку, Если сделать идею вот так. Вот это примерно, як Холлибам увеличивал в то... в то... в то видео. Да. В то видео. Вот. Реально широка. Просто широчай. Привет! Я тут снимаю видео. Да. Прошу. Хочешь подружка? Я не хочу говорить, я кого Потом. Ось, если делать вот так вот. Антижир. Блин. Антижир. Да чего? Все падает. Я говорю, антижир. Да что это происходит? Чего все пропадает? Что это такое? О! Антижир тряпка. тряпочек. О, чистая тряпка. И зарядка. Ноутбук ведь зарядка ведь ноутбука. Ось. Включи И нам треба включить ось. Десять. Так, получается, это у нас пять. Один, девять. один, девять. Пароль от один, девять. Хорошо. 5 один, девять. 5, 1, 9. Да. 5 1, 9. Теперь нам треба включить э, гена. Так один Блин Геннадий Так, який там код? Вот я бы показал, как надо. П'ять, один, дев'ять. Хорошо.

Вот, нарежет. З, а если мама не спокойненький? О, о, да, режет, наконец-то, блин, уже нарежет. Боже, что с теймаму сую, что с теймаму сую. Открыть. Угу, давай беги, Быстрее еще беги, беги, беги. О, да, реально. Режет, режет, да, все. Булки режет. Прекрасно. мамусь, давай булки режет. А, все. О, ух. Так, зараз. Так. Ви думаєте, що нічого не пройшло? Ні, дивіться. Мама стала нормальною. Боже, чого вона переповернута в якусь сторону? Ось, де це повинна бути. Ну, в принципе, да. О! Все, мама режет. Да, Прекрасно. Мама ничего не режет. Ось. Все, хорошо. Мама режет. Прекрасно. Я сейчас зарубил просто видео. Я зарубил стул, наверное, я кто-то не помню, но зараз, ну, зараз я вам покажу, насколько может крутиться вентилятор, если его долго не оставлять. Есть, долго оставлять включенным и дуже шутким. Дивите. таких слив я просто снимаю тут боже почему о боже и зараз конечно я в сози. нажимаю и хопа все я девка вончик. а бутерброды и так и так были прозрачными а, не снимаю. Ладно. Окей, окей. Собачка меня даже и так бачит. Это что странное. Зараз игрок. Ноль. Не, на весь ноль. Опа. И все. Мы ну, уж тут. Прекрасно. Пусто. В смысле? Пусто. А так? Блин. Зараз, зараз самый маленький предмет – это батарейка. Тысячу батареек сразу будет. Ось тут. Ось, тысячу батареек. Тысячу батареек будет просто. Просто тысячу батареек вот тут. Ось та, тысячу батареек. Прекрасно. Чтобы у вас не мучить. Все готово. Все готово. Ось. Зараз. І через три, Чер... два-один. Я сказав через три, два-один. Да чого не відкривається? Пусто. Да, я ж говорю. Блін. А як реально відкритися? Может, мне реально треба отвертка? Это возможно? Открыть. Открыть его сейчас. Алло. Откройте. Откройте. Батарейка. Пусто. Так я ж хочу открыть. Пусто. А, Опа. Опа. Я специально остановил время, чтобы вас, чтобы вас не вас намучить. То есть на, на и не чекать. У вас одна секунда, а до меня примерно минут. Ну, добрый мы. Ну, добрый, мы на этом заканчиваем. Всем пока-пока. Приятного було просмотру. Лайки, ставте, підписуйтесь, пишіть коменти, якомусь ще ігру засняти, тільки які у мене є. Я потім засніму шорти, які у мене є ігри. Ну, а так, всім пока-пока.